тоже буду плачь. Право! О, еще раз, красавчик!

Мишань, Мишань. Справа через ручку. Правый, левый, правый. Обрезай, обрезай угол. Первый. Встречай, встречай справа. Встречай справа. Угол, отойди. Угол, угол, угол. Давай, бей, бей, бей. Миша, поувереннее. Поувереннее, четче поработай. Увереннее, справа. О, еще раз. Красавчик.

боялся, почему-то держал первую. Он на тебя кидается, боится, правый вот бросает свой. У него открытый подбородок. Он сразу работает. Что ты ждешь? Где ты вот, думаешь, как с этим будешь танцевать? Ты мог бы вот это не говорить, тебе ты бы танцевал бы с ним, как с этим самым. Как его, Володь.

и смотри, сейчас твои соперники. Твои соперники. Ты готов Не знаю, будешь, не будешь завтра, но готов вот смотрите у своих соперников. То есть, если с красным, вероятнее всего, он более активно работает. Короче, я готовлюсь к соревнованиям Еще у меня может быть будет чемпионат Украины Там сильно бьют Да Ну я тоже буду лупашить А Значит, тоже дорогу! не очень высокий. Смотри. Ахи, видишь, не бьет и голову опускает. Видишь, боятся бить друг а Если брут, ты будешь бояться, ряду, то и будешь выкладывать. Видишь, этот бьет и вниз голову, бьет, и вниз голову бьет, опускает, Снизу бьет, его поднимать. Снизу красный, такая ситуация, что он легче получается, да? Вот, его с этим справа не было. Ну, сейчас смотри. И это самое. И готов Не знаю, будешь не будешь завтра, но готов собаксировать. Вот, смотрите на своих соперников. То есть, если он с красным, вероятнее всего, он более активно работает. Справа через ручку. Будем <соединяющие> <Будешь> бояться, <соединяющие> это не уверенно. Ну, первый по тебе начнет попадать, тогда ты будешь не, уверенно себя вести. И этот самый, так, ну, будешь вторым номером. ты на, первый день, ты без ну, начал ну, ну, он, он, голову закрывает, а ты стоишь еще в Чего ты на ножку, раз, два. Подошел, отошел, подошел, отошел. Смотри за красным. Вот видишь, этот справа бьет синего и попадает. Нет ничего. Тут. Вот видишь, этот подходит к красному и стоит просто держит. То есть снизу его поднимать не красного? красного, да. Если будет подходить, будете сближаться. Но вообще справа, правой, правой, левой, правой. Вот это будет проходить. Лишь по печени можно еще пробивать. Вот за, нож, за ножку, за, за ножку за шарик. Когда бьешь свой правый, сразу же поправишься ножку поставить, ему но будет неудобно, и тоже обрезать нужно, обрезать его нужно и у канатов работать, его так же самое перебить можно, он не такой высокий, пониже, и повыше, но ты должен на ножки двигаться, использовать длину своих ножек, а ты когда боишься, то вот да, так, на пол Чудко. Тут по снаряду бежит. У тебя сейчас перед тобой был соперник снаряд, который немножко торчал. Вот все. Больше, чем Конечно, это Соперник не то, что он сделал? Нельзя сказать, он а низкий, низкий, и уже использовать в вообще по тебе не должен. Конечно, пересмотрим еще. Но... Смотри, думает ходите. Красные красивые. А вот такое как бы. Может быть, подрался, но выражали, подумать, тоже Да, Видишь, руки опущены у Леши. Правый не руки. три набить, будешь начать пускать и больше. И за шагом, как и ничего. А левые ножки это в безопасности. Смотри. Потому больше силы не мает, нужно делать. Ну, по прямой. Вот. Идет еще и голову отворачивает. Вот, так как нельзя. Наоборот, вниз подзал и справа бьешь, плечи там не прикрываешь. Папа, думаю, с мамой будет доволен. Миш, всего этого не видят, твоего настроя. Перед не будут довольны. А я не совсем, когда ты начинаешь вот эти разговорчики запускать перед самим боем. Хочешь, чтобы я не приходил вообще на бой? Или как? Подумал. Тебе же лучше, чтобы я приходил и был рядом. Так давай, прекращай, давай, говори себе. Все, что я тебе говорю перед боем, говори себе

Вероятнее всего, если будешь боксировать, то с этим кто победит. Снова вот, ну, а будет на левшу. Тренировочка. Будет поработать. С Диму нам поставим сюда Ты же запомнил, как левша работает? Все. тебе будешь с тебя.